Всем привет! Значит, речь сегодня пойдет о Nissan Bluebird 2-литровый 90-го, по-моему, года. Значит, двигатель у нас CA2.0, карбюраторная модель. Если машина не разгоняется, нет динамики, нет мощности, где искать, что проверить? Значит, поговорим о том, что было у меня. Приехала машина на ремонт. Первым делом, что я увидел, разобрал трамблер, а в нем, в общем, куча поломок. Первое, провод, который идет к импульсатору, высоковольтному. Вот провод, в общем, он изломленный и очень жесткий. Вот он здесь на трамблере, где вот крепится в этом месте, вот он заломленный, и вполне вероятно, что на массу, просто пробивал на массу. Нестабильная работа. Заменил, значит, кусок провода, обжал это все, сделал красивенький провод. Второе, вакуумный корректор зажигания. Если он у нас не работает, то, в общем, не ждите никакого притока мощности, так как на определенных оборотах создается разрежение и подается на этот вакуумный корректор зажигания, и он подтягивает немножко, корректирует немножко зажигание. И тогда у нас воспламенение происходит вовремя, и чувствуется динамика, чувствуется мощность. Здесь он дырявый. Просто если мы возьмем, подтянем отсюда воздух, будет чувствоваться, что здесь есть отверстие, это просто сквозной свич такой, проходит просто воздух. Здесь стоит мембрана, она должна быть целой, и мы можем до определенного момента вытянуть воздух, и все, и больше не вытянем. И увидим, что вот этот шток, вот он зажимается туда. Но эта мембрана дырявая, нужно восстанавливать. Восстанавливать будем мембрану, ставить с какого-то Жигуля, так как таких корректоров уже нету. Второе, значит, что мы регулируем? Мы регулируем на автомобиле. Например, если у нас есть стробоскоп, первое, устанавливаем момент зажигания, да, как по книге там говорится. Второе, мы еще можем выставить момент зажигания, здесь еще опережение зажигания центробежных грузиков. Вот они находятся внутри. Путем подгибания ножек, либо заменой пружинок. Вот здесь пружинки находятся. Сейчас я это на книге все покажу. И третье, что мы еще выставляем? Еще выставляем зазор. Зазор выставляем между... Сейчас вам покажу. Между этой звездочкой и вот этим магнитом. Вот это магнита у нас. Под ней еще магнитик стоит, это магнит называется. Выставляем зазорчик по книге. То есть это тоже влияет на работу. Значит, здесь куча поломок. Мембрана дырявая. Провод перебит. А грузики и вовсе застывшие. В общем, в одном положении. Вот этот вал вместе с грузиками одет на вот этот вал. И вот они между собой прикипели. Ржавчина, в общем, и никакой работы грузиков здесь и не будет. Естественно, тоже это влияет на динамику и мощность мотора. Сейчас откроем книгу зажигания. Если кому интересно, у кого нет книги, можете заглянуть. Порядок разборки такого трамблера. В общем, так это все разбирается. Стопорное кольцо, и видим вот этот вал одевается на вот этот вал. Вот он,
который пошире, вот этот вал, он с грузиками, одевается на вот этот. И вот он прикипел, и грузики застыли в одном положении. Нет здесь опережения, никакого зажигания. В общем, не вращается он на валу. Будем разрабатывать его, приводить в чувство. Значит, смотрим дальше, что у нас, как у нас разбирается все это. Вот так это все разбирается. Значит, регулируется, устанавливаются пружинки регулятора, корректируется нагрузка на грузики. В общем, все это регулируется. И регулируется зазор между этой звездочкой. Зазор у нас в пределах 0,3-0,5 микрона. В общем, в этом пределе 0,3 либо 0,5 щуп. В этом пределе должен быть зазор. Ой, прошу прощения, даже не 0,3, а 0,4 максимум. 0,4 максимум должен быть у нас зазор между вот этими вот, между этим магнитом вот здесь. Ну, в принципе, все, что хотел показать. Это что касается трамблера. Еще будем добираться до карбюратора. Тоже со своими заморочками карбюратор. Никакой информации о нем сейчас нету. Хотя книга есть, но маловато информации. В общем, доберемся до этого. Вот все, что хотел показать. Ставьте лайки, пальцы вверх. Подписывайтесь на канал, чтобы не пропустить интересное. Значит, может быть, будет вторая часть. Покажу, что из этого вышло. Я, в общем, на ней проехался. Вроде бы едет, но не то для 2-литрового. Вот такие.